Чистая вода и бесперебойное теплоснабжение. 370 миллионов рублей в этом году направят на строительство и ремонт объектов тепла- и водоснабжения в крае. Средства выделят из бюджета региона. Так, 122,5 миллиона рублей пойдут на капитальный ремонт 100 водозаборных скважин в 94 населенных пунктах края. Таким образом, почти 180 тысяч потребителей будут обеспечены чистой питьевой водой без перебоев в ее подаче. Это значительно больше, чем в прошлом году. Тогда в регионе отремонтировали 21 скважину в 15 районах. Стабильное водоснабжение тогда обеспечили 40 тысячам жителей региона.